нашей здоровой среде упомянула, вот вы сегодня расскажите, Наталья Викторовна, о том, когда возникает, когда это течет, во сколько времени, именно с 3 до 5 утра, помните? Да, это канал легких, он начинает активно работать и как раз проявляет проблемы вот в системе дыхательных путей. И если там что-то не в порядке, организм показывает нам, что именно здесь у нас проблема. И этот утренний кашель как раз говорит вот о проблемах в этой системе. Тут вопросы просто тут сейчас прочитаю, да, в оставшееся время. Как правильно пить цинк, спрашивают.